Остров есть Крит, посреди виноцветного моря прекрасный, тучный, отвсюду объятый водами, людьми изобильный. Там 90 они городов населяют великих. Никто не будет отрицать, что между нами и Древней Грецией сотни, тысячи лет. Но нас объединяет одно – это красота природы. Это синее небо, зеленые луга, красные маки, желтое солнце. Хотя, стоп! Откуда в поэме Гомера виноцветное море и быки, медное небо и зеленый мед? Неужели у великого поэта-сказителя были проблемы с световосприятием?